Йо, всем привет, ребята, с вами я, Фрибиди. Сегодня мы будем играть в зомби. Раньше было круто, потому что мы все дружно жили. Пока что не пришел, не освободился SCP и Чумной доктор. И потом он всех превращал в зомби, и мы вот тут так живем. Да? Каменный меч, все. Раньше были мы все алмазниками. Сейчас стали очень бедно жить. И Вика, поздоровайся. Да, пойду. Так, пошел в шахту, он нашел лазурит из цветка, сделал фиолетовый вот краситель. Ты без когда будешь спать? Прям сейчас. Ну вот что ты сюда идешь? Как-то необычно спит. Все так. Я пошел в шахту. А я пока гуляю. Да, вот там надо. Нет, крипер. Дом сейчас взорвут нас. На, получай. Спасибо. Где крипер? Это скелет. Ой-ой-ой. Все, победили. Победи. Ё-моё, ты все собираешься? Чудеса. О нет, я Не хочешь выживать. Ты не хочешь жить, да? Ну ладно. Не хочешь жить, ну ладно. Я хочу жить. О, у меня лук. Ну ладно, зато не можешь как он скрафтится. Ой, блин, куда я иду? Я за тобой иду. Иди за тобой. Иду. Что бывает? О, там вышел. Надо добираться. Хорошо. Плохо будет. Я пока гуляю. Погуляй. Осторожно, только зомбяк есть. Я готова ходятка. Ладно, цветочки, я пойду цветочки собирать. Обожаю розы. У меня Все собираем. А вы скажете, почему ты из Мастер заходишь из Майнкрафта? Майнкрафт у меня не работает, осторожно, не работает. Потому один друг сказал, что заходи из Мастера, скачай в Google Play, и все, ты живешь отлично. Вот так сказал. Я так и не понял, что такие эти. Ничего не понял. Так. Ё-моё. Потом бункера не забудь. Что? Ой! Почему я тут цветочки далеко собрала? Так. Ты бункер найди сам. Сам найди, ты чё, дуралина? Да я откуда знаю? Я далеко, если что. Я не спасу тебя. Ух ты, мамочка, свинки. Осторожно, может, Чумной доктор превращал их, чтобы нас убивать. Они добрые все. Если будешь превращаться в зомби, сразу убью. Я нормальная девушка. Ну что? Фрибис. Так, я пойду домой. Пойду косячи дерево. Тут сколько рублей? Почти стак. Давай собираем. Дом должна искать теперь? Да. Короче, ты пока копай, а пока там. Поищу. А вдруг я не найду?
Тогда будет тебе папандос. Да иди. Ну все, должен собирать. Я жадный буду. Я буду жадный. Жадный я. Ты что, зомби? Да не сейчас. Он. Я все слышу. Какой я гриб нашла домик. Вот там вот уже? Нет, это слишком мягкий. Это очень мягкий, чтобы один другой может сломать. Да где это? Дом. А где далеко еще? Каменная кирка. Ломаем все. Я вообще-то стараюсь сказать, ты только там тушишь, да? Да. О! Просто я хочу, чтобы сломался вот этот вот кирка. Он мне не нужен. Да, мне тогда. Тебе тоже будет не нужно. Мне 2 кирки. Сколько можно? О, папандус. Сколько нам тут скачать 3 дом? Давай. Самый. А вообще жунги по... О, стак. Уж стак угли. Поздравляю. Может... Стак. Все, я не могу найти. Хотя... Я знаю. А дорогу я не знаю. Все, потеряла. Сама ищи. Выживай. О, там черная овца. Видите? Нет, не надо. Вот так шучу. Ой, Что такое? кирка сломается. Так, взрыв, что ли? Да, такой взрыв из деревянной кирки. Сколько мне? 1,23. Короче, я не могу этот дом найти. Так. Ку-ку-ку. Тут сколько цветочек? Один. Что ты сказал? Что? Я сказала один. А Вот. почему так много? Я дом не могу найти. Помогите. А мне все равно. Значит, что, на улице будем? О, нет, уже почти видно. Ага, ничего. Ну, почти. Смотри, без мне страшно. А мне нет. Сейчас утро. Все, надежда есть. На Так. меня, что ли? На меня. Так, это дом. Не буду, я знаю где. Сначала тебя надо найти. Потом занести. Ты Я заблудилась. А мне все равно. Может, ты гора? Ты гора? Да. Собираем. Ой, неудобно. Ой, я буду точно плакать. Будь плакать, успокоишься. Плачешь, успокоишься. Это не свет. Я вообще не гуляла. Я знаю где. Класс. Пойду сюда и что-то. Да ищи. Это видно. Ты меня не видишь? Вижу. Я есть хочу. Ты меня не видишь. Жрать хочу такая. Да блоки, мне нужно блоки. Где она? Зрение, супер зрение. Какое ты зрение? Давай играть. Все. О, 21. Так. Иди. Что? Ты же меня видишь. Я не вижу, я пошутила. Ты поверил? Нет, не поверил. Я горы высоко забираю. На другую гору? Я уголь нашла. Собирай.
Все, ребята, уже вечер наступает. Пошлите. Все, ребята, мы пришли. Нет, там Храбрин встретил. И там творчество. Сразу же отключаю. Так. Все. Храбрин назначил меня админом, но сразу я отключаю читы. Это потому что читерство легко. Пусть легко. Потому что и сложно так, где игра, выживание, ой, легко. Читы. Отключаем читы. Все. До свидания, читы. И наши сундуки вот такие. Путы. Попробуем сверху. На. И где-то тут. Все? Ага. Всё. А, нет, нас. Все. А, кстати, на цветы. Там много я собирал. Я, значит, вам давал. Я не хочу сейчас спать. Я буду. Я так странно спишь. Попадался. Я хочу шкафчик открыть. Ты чё тут накопил? Это мой личный сундук, кстати. А у меня Тут еще 1 сак и 23. Смотри, сколько у меня тут было. Много копил там на голову. Не бей! Ты чё? не смеялся больше. Я пошутила же, пошутила. И получи. Вонючка. Да хватит все. Где мое оружие? Да блин. Будешь знать. Да блин. Будешь знать, как надо сменить. Где? На всякий случай еду. Сейчас сундук положу. По имени Кость. Ты что мне все забрал? А, лопата на 6 луж. Да, на. И на. Я тебе не говорила, паука. Я там... Эй, пес, я там еду по имени Кость на твой сундук положил. Эй, пес, я по имени сундук Фридиш положила. Как тебе надо? На, получи. Что ты мне сделал? Подушку там давай. Да еще цветочки. Может, хватит читать? Ура! Наверное, надо прогуляться. Так. Или опять потеряться. Эти зомбяки не страшны. Может, опять потеряться? Да, потеряйся. Через 100 лет вернулся, блин. Да, я отключил читы, так что ты не можешь мне не телепортироваться. Так. Не так не надо. Где мое место, которое я жила там? Уголь, да, уголь. Да как маленький лошар. Давай, лошара, ты где тебя победи? Ты не можешь меня найти. А я смогу. Топор не можешь. Топор я смогу. Топор не Что, можешь. мою же кирку использовать? А давай кирку
Да шутка, шутка, шутка. У меня самого нету кирки. Хочешь? Да шутка. У меня же гитара, ребята, скажите. У меня и тот кирка, который я использую. Что фрибис? Я уже этого 500 раз слышу. Молодец, а я не потеряла. Так. Вот она что. Короче, я потеряю вас. Я как могу схватить? Так. Как будешь пустить? Я обижаюсь. Вот искать не надо. О, шахта. Слушай, наконец-то какая красивая. Такая ужасная. Анна. О, цветочки. Я пойду спать. Иди спи. Только что. Если сломаешь шубину, ты окажешься на улице. А, вот там. И вот там вижу угля. Пися. Обычно она так скажет. Не скажу. Нет, не такой уж тупой сказать. Ага, я вижу. Ты, блин. Нужна новая кирка. Все. Мне нужны и 3. Ты ко мне все. Не хватает одного камня. Одного камня, а у меня куча их, понятно? Не понял. Вот тебе дать? Не надо. Ну тогда. Ну ладно, я сейчас скрафчу такой деревянный кирку. Ну ладно. Так, сейчас вернусь, народ. Ребята, тут нашел я уголь. Скрафтил такой 3 угля и 1 вот такой вот. Так сказать. Эти канная кирка. Так. Что? Не скажу. Каменная кирка. Пусто. Деревянная одна. Опа-на. Все готово. Когда будет отдых? Отдых будет никогда. Работаем только вот. Ты не хочешь выживать, что ли? Хочу, я только хочу море. Ага, размечтался. Ну это я жить. А где мы можем жить? Скажи, а? Вечно ты недоволен. Да, недовольна. Где мы будем жить? Скажи. Давай пойдем на Таиланд, устроимся на работу, будем зомбяками, будем строить самолеты, поедем в Таиланд или в Лондон, такой, или в Нью-Йорк.
Да, классно. Там полно зомби, блин. Где будем жить, скажи, а? Везде есть лишь зомби. Вечно, блин, недовольная. Море. Море хочешь. Иди купайся там же, большое море. Это море. Вечно, блин, недовольная. Когда будешь довольна, а? Я все стараюсь. Принесу хорошие вещи для выживания. А ты мне оцениваешь. Сама так не можешь. Дома лежишь, отдыхаешь. Вообще-то я работаю тоже. Как? Собираю цветочки. Сам ты собираешься это делать? Да. Я собираю, потому что ты была довольная. Не так ты довольна. Ага. Немножко только. Ты не знаешь, как я устал и хочу есть. Свои проблемы. Ну ладно. Это мои проблемы, тогда сама выживай. Я тебе ничего не буду принести. И будешь знать тот еду, которую я дам. Все. Все, кучу убьешь, что? Может, это не мои еды. Ты давай зомби появились. Ну не сражайся. Эти не мои проблемы. Собираемся, ребята. Ты слышишь, мужик? Что? Получается. Так надо сражаться. Так. Уж как вкусно. Ничего не сделал. Не построил дом. Все я построил. А ты отдыхал. Слышь ты, мужик, хочешь драться, что ли? Хочешь драться? Лучник получается. А! Мне срочно нужно. Давай, тут. Давай. Иди сюда. Давай. Ко мне. Братан, ко мне. О, правильно, спасибо. Мало хп. Это не страшно. Добываем. Так. На. Слышь ты, зомбяки, иди сюда, ко мне. Как? Идем. Ты не хочешь спать? Потому что я не хочу. Потому что я тут видел. Вот там.
погиб. Где это место, блин? А, ну ладно. Дай ресурс. Это мои. Который я тебе дал, или сам возьму все. Слышь ты, дай быстро. Это Дай. мои, это мои. Нет, это еды там. Я все это я сам принес. Все дай. А, ты положил на стол. Нет, не положил. Ладно, Быстро-то. Правильно, молодец. О, О, алло, печенька. печенька дойдет. Что теперь? Никак. Уголь положим. Его положим. Было спать. А я не могу. Пора спать. Завтра пойдем за этим углем. Все, ребята, когда пойду, тогда вернусь. Я там нашел 300 цака. Вот там. Нашел, и у меня каменный кирка сломался, и пришел сюда. Так, много там было. Уж 2 каменные кирки сломались. Это 3-я уж. Так. Эти 2. Пошли. Угу. Ну, где можешь пойти этот? Там пустыня. Уж. О. Цветочки. Ладно, мне цветочки особо не нужны. Пошел искать деревню. А, холод. Что есть? Кустики. Ребята, вот такие вот кустики. О, шо? Уголь. Ладно, блин. Кое-что не найду. Давайте. Я не в тот район наступил. Пошлите обратно домой. Включаю запись, когда дать. Мама. Достал Хераблин. Ну наконец-то я убил самого могучего Хераблина. Папа могу избавиться. Убил Хераблина. Все, не будем не мешать. Маг, где ты, Бог? Спускайся на землю, Маг. Маг, спасибо. Все, если ты там. Спасибо. Если что, я убил Хераблина. С киркой и с этим. Ё-моё. После того, как маг избавил меня от креатива, я добыл вот сколько железной руды и алмаза 22. Ребята, это не из креатива, серьезно вам говорю. Устал. Хочется прям тут поспать, но давай умываемся. Все. Наконец-то ходил. Последний был рукопашен, потому что у меня сломалась кирка. Ну он почти, у меня есть царапины. Я думаю, не проживу. Но
Все, не спрашиваю. О, привет. Привет, ты где был? Там сражался с Харабрином. Что делать? Так, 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 так. И целый стак. Как ты тут? Что ты? Так, так, так. Что, железо? Целый стак. Железо? Все, ребята, все сделали. Тут пришлось вот так сделать ножик. Порезай. Давайте, давайте. Прямо. Давай этого вот так. Вот так. И все положим сюда. А почему ты такой жалкий? Ты когда-то мне что-то дала? Я вот что-то накопал себе и тоже так дал. Да? Так, не могу это. И верста. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай сюда. Ага. Ага. Что? Ну что? Все собрал? Например, вот так. Как я сделал вот эти все? Как я собрал все это? Не понял, что ты. Как? Например, вот так. И потом вот так. Например, я хочу все собрать. Привет. Что? Как я это сделал? Не понял. Это третий день мы. Видите, я все собрал. Как я это сделал? Как так? Нажимаем. Что ты делаешь? Стой, блин, я важным делам. Как я это сделал? Вот это? Как я это сделал? Понятно. Я спать. Спи. Все готово. Все готово. Все положено в сундук. Так, где мой вот так? Блин, Макмёсер, уйди. Ты для не читерства, Макмёсер. Ты для игры нужен, а не читерства. Так, так. Так, и доску сюда. Так, и этого сюда. Сюдышкин. И этого сюдышкин. Просто. Дай мне нож. Нет, все собираем. Пошел собираем. Ой-ой-ой-ой-ой. Целый про железо. Ой, уголь закупил. Собираем. Ставим его. Все. Потом же электрик, потом пикать. Блин! Как тебя удалить из игры, а? О,
если весь этого, вот этого собирать. Ё-моё, тогда будет еще крутой собирать по шуткам. И вот так, и вот так. Блин. Придется взять много. Все вы окей? Что случилось сегодня со мной? Не могу правильно прокурить. Прокурить. Все. Ну, наконец-то. Хочу есть, прикиньте. Пошли. Так. Парочка алмазов. Вот там нашел, вот там. На вершине, прикиньте. Там я нашел железо, скрафтил печку, были угли. Сделал себе железную кирку и собирал алмазы все. И потом уголь забирал. Все тут нету. Собираем. Так и... О, как раз. А где наш дом? А? Откуда я? Все. Опять потеряла. Я просто собирала что-то. Все, не так уж не покурят. Если ем стейк, тогда долго подержусь. Угу. О, уголь. Там вижу уголь. Угленку. Так, и собираем. Так и так. Угу. Пусть задача копать уголь и выживать. Саша, уйди. Уголь. Это хорошо. Уберем. Хорошо. Как круто, хорошо. Так, тут я был, да? Вот тут я был. Тут нету никакого мозга. Нет, тут даже листьев. Только один уголок листьев. Вот у меня. Вот там на горе. А, вот там. Двое блоков. Видите там? Двое блоков нету. Видите? Это я сам сделал. Потом удалил все блоки. Кстати, там лежит снег. Пойдемте сюда заберемся. Видите? Двое блоков нет. Там еще там уголь. Видите? Угу. Так. Вот. О, уголь. А, это хорошо.
сегодняшнем серии много углей, да? Тут хорошая карта. Так. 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 Зомби-апокалипсис. Подожди, сейчас. Вика, ну, ты хочешь закончить это видео? 40 минут. Не выйдешь? Не выйдешь еще один час. В следующем серии будет сражение. Сегодня скучное видео. Если скучно, тогда дизлайк, поставь дизлайк. Если скучно, тогда нормально, если лайк. Дизлайк меня не волнует, не бойтесь. Так. О, целую уж. О, почти кирка самая суша. Так, куда бы идти? Куда бы идти, а? Домой иди. Короче, сейчас я дойду до дома и потом закончу видео. Пошли. И вот, ребята, сегодняшнее видео у нас такое видео получилось. Вот. Классно. Если классно, тогда лайк. Если скучно, давай вот Если так. очень классно, тогда подписка. Да, если очень классно, тогда так. Короче, у нас вот такой вот видео получилось. Крутая игра. И всем пока. Всем удачи, всем пока. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's